Наш гість радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Пане Антоне, доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Розпочнемо з того, що в принципі про необхідність зміни в тому, як відбувається АТО, говорить вже багато про зміну керівництва. А, а, у вищих колах також про це заговорили. Що конкретно будуть змінювати? Кого замінять? Це стосується саме верхівки чи середня ланка. Як це буде відбуватися? Давайте почнемо з того, що наші солдати. Умеют воевать, хотят э, бить врага который вторся на нашу территорию. Но наши же солдаты хотят верить, что когда они идут в бой, то те, кто дают команды, знают, что они делают. И знают, что если необходимо будет вовремя отходить, понимая, что можно попасть в окружение, то такая команда будет отдана. Я встречался вчера в Днепропетровске вместе с премьер-министром внутренних дел министром внутренних дел Ваковым, с командирами батальона Миротворец, Днепр-1, Донбасс, которые вышли из окружения. И могу сказать, что ребята, они не утратили веры в победу, не утратили силы духа. Несмотря на то, что многие Ребята погибли, многие попали в плен. Но все хотят прозрачных решений, и все хотят того, чтобы если какой-то генерал совершил ошибку, то чтобы он за нее ответил. Про Что касается того, кто измерить. и как должен отвечать. Во-первых, всегда нужно проводить расследование, а не навешивать ярлыки. Во-вторых, есть вертикаль президента, президент верховный главнокомандующий. Он назначает главу антитеррористической операции, главу антитеррористического центра. Он же назначает министра обороны и он же назначает руководителя генерального штаба. Соответственно, вертикаль президента должна принять решение о том, как проводить расследование. Расследование в таких случаях имеет право проводить военная прокуратура и сопровождать его должна военная контрразведка службы безопасности Украины. Министерство внутренних дел. не Немеють повномочі к на жаль, для проведення подобних розслідувань, Тим не менше, кого будуть змінювати і на якому етапі генерали чи ті, хто віддають цю, просто команду, знаходячись на полі бою. Як це буде? Ви задаєте мені ті питання, на які знають віти президент України. Я міністра міністром діл, у мене таких ответов, к нет на жаль, немає на цю прос. Якщо говорити про ситуацію, яка склалася під Ловайськом, це також дуже болюча тема для ну чи не кожного українця. Як рухаються справи тут? Чи буде розслідування? Можливо, у вас є якась інформація, і хто таки буде відповідати? Яка от на цим нужна говоріть ні у трагедії Ловайська? в цілому про трагедію, яка у нас произошла 24 августа, када руські війська маршем, прошли по территории Украины и вторглись в нашу страну в районе Саурмагилы, в районе города Амвросиевка. Именно тогда и начал создаваться котел, куда попали в окружение нашей части армии, нашей части добровольских подразделений Национальной гвардии и милиции. Плохо, что не было предупреждения разведки, или нам об этом не было известно, о том, что готовится такой удар, что он готовится именно в этот день, каким будет объем заходить силы противника. Фактически русские своим огнем смели наши пограничные части. Наши бригады в армии, которые приковали границу района Саур могилы и дальше уже выходили под Иловайск и захлопнули там э, кольцо. Вот вопрос состоит в том, что нужно заранее предвидеть то, что такое вообще возможно. второе, если была возможность вовремя отойти, надо было давать такой приказ. И вот в этом всем предстоит разбираться, я думаю, в генеральной прокуратуре, в военной прокуратуре. Эта справа уже будет запущена на ближайшем часом. Как це будет рухаться? Я думаю, что Верховный Совет будет ставить такой вопрос. Принаймні, на цьому інформації про це питання немає. У мені є інформація, тому приймав ли президент України рішення проведення подобного розслідування? Давайте ще проведемо ну, інші паралелі. От на засіданні РНБО було вирішено не запроваджувати воєнний стан, ну наскільки це відомо. Мовляв, для цього немає підстав. Ну, ви знаєте. В той самий час на міжнародному рівні ми знову ж таки б'ємо на сполох і чекаємо допомоги світової громадськості, яка б могла допомогти Україні в цьому конфлікті. Ви не бачите тут десонансу. Ми не визнаємо військовий стан, тим не менше. развертаемся до свита, а вони допомогли нам самое обвисковое дополнение. за того, что у нас в Украине объявлены выборы, распущена Верховная Рада. По закону о военном положении выборы во время военного положения не проводятся. В связи с этим возникла вот такая вот ситуация, юридическая коллизия. То есть нужно mm -hmm. или выборы не проводить, или не вводить военное положение. Тим не менше, буквально в цій студії наші гості, експерти, зазначали, що якби була можливість внести зміни до виборчого законодавства і до решти законодавства, зокрема і про а, те, як відбувається військовий стан на території держави, і вибори, можливо, були і а, оголошення військового стану. Можливо, тут є якась зачіпка, якою можна. Знаєте, найголовніше зараз випробуваю в другому. Він в тому, що підтримують нас країни світу в боротьбі з Путіним або ні. Украина в том состоянии, которое сейчас, ей сложно противостоять открытой российской военной агрессии. Российская армия больше нашей в 6 раз. В 7 раз больше по количеству авиации, качество этой авиации лучше, она в лучшем состоянии. Военный бюджет России в 56 раз больше военного бюджета Украины. Это страшные цифры. И результат это 23 лет того, что наша армия и службы безопасности просто разграблялась, уничтожалась. А последние руководители, два министра обороны, значит, Лебедев и Соломатин, находятся в России. России, последние два главы службы безопасности находятся в России и так далее. Русские знают все наши секреты, знают полностью степень нашей боеспособности, наличие у нас оружия, где оно размещено. И власне, в одних, ты Совершенно правильно. Поэтому у нас огромное количество есть предателей, которые передают ту или иную информацию русским. И нам очень сложно в этом противостоять без четкой поддержки Европы. Если бы Европа, США на сегодняшний день четко объявили Путину, что прекратят закупки у него завтра углеводородов, нефти и газа, я уверен, что Путин тогда бы отступил бы и не стал бы дальше идти на Украину. Но Путин не верит в то, что мир будет помогать Украине. И на сегодняшний день его прогнозы совершенно оправданы. Точно так же, как в 30-х годах страны Европы вели политику соглашательства с Гитлером, точно так же сейчас Украину ее сдают и европейские партнеры, для которых, к сожалению, рассказы о э, европейском выборе Украины, демократических ценностей оказываются пустым звуком, когда дело доходит до удара по кошельку европейцев, потому что отказ от закупки нефти и газа в России, это, конечно же, рост мировых цен на энергоносители, это, конечно же, определенного рода экономические потрясения до всего мира. Но тогда давайте выберем. Или мы говорим о том, что мы за демократию, за мир во всем мире, или давайте вам прямо скажем, что своя рубашка ближе к телу. Но Захид же також бачится параллели с иншими и подиями, про які вы сказали. Я пример вам привожу. Нам отказываются продавать оружие. Та же Германия. В то же время на днях в Financial Times было написано, что Германия будет поставлять оружие в Ирак которые борются со своими исламистами, там, аналогично с нашими террористами в Донбассе, там есть исламисты, которых поддерживает Исламский республика Иран, которых поддерживает Сирия. Почему Германия поставляет оружие в Ирак? для того, чтобы тут боролся со своими террористами. Почему Германия не хочет поставлять оружие нам? Цель, почему Франция, почему танк, Франция поставляет два огромных вертолетоносца, которые являются наступательным вооружением, которое Россия может использовать против войны в Европе или еще в каких-то странах, и не хочет поставлять нам элементарные самолеты-беспилотники? или другое оружие. Вот вам ответ на вопрос. Все говорит про то, что энергетическая карта еще не разыграна, или все-таки отсутствие назв, в того, что происходит, что это военная агрессия? Это говорит о том, что Европа прекрасно знает, что у нас происходит военная агрессия. Началась она с 26 февраля, когда русские солдаты вышли со своей базы в Севастополе, еще не имели права делать по международному договору Украины с Россией, и захватили Крым. Вот тогда у нас началась эта агрессия. И тогда мир показал Путину, что он не готов бороться с Путиным. И каждый раз Путин идет все дальше и дальше, потому что верит в свою безнаказанность и в то, что мир даже не способен применить против него экономические санкции. Я уже не говорю о том, чтобы предоставлять Украине оружие. Пан, он Артемия, на этом играет. Дякую, еще завитали до нас ранку. Хотелось бы, чтобы наступного раза мы застрелились за больше оптимистичных новин. Дякую вам. Спасибо.